Щойно ми побачили, яких креветок вирощують в Херсонському аграрно-економічному університеті, яких раків вирощують, яких величезних равликів. А тепер ми подивимося на тих... А завод. Розрушимо замітив не да. роботи. До речі, в Херсоні пиво не таке вже й популярне. А дарма, а дарма є чим заку... <рес> закушувати. А зараз ми подивимося і поспілкуємося з тими, хто безпосередньо вирощує все це студенти. университету, и они тут порядок с нами. Ну, хлопцы, девчата, давайте покажем, Дякуємо вам за то, что вы сегодня ближе, тут. А, абсолютно почувствуете себя да. а, Мураєв Евгений Мураев обещал поставить несколько вопросов, и они ключевые. Ні, я просто хочу объяснить телезрителям, да, вот сейчас перед нами стоит наше будущее поколение. Я за что переживаю, почему постоянно говорю, что важно, что думают, чувствуют они, потому что если они отсюда уедут, то потенциально уедет еще следующее поколение, которое должно было родиться в Украине. Оно родится где-нибудь в Польше, в Чехии, как мы слышим. Еще где-то. И в один момент, в одно десятилетие, нация провалится, старики, извините меня, умрут, а молодежь не родится на их место. Мы просто сократимся как нация, как бы это не звучало. И очень разные мысли. И если вам кажется, что вы все знаете о своих детях, то это, наверное, ошибка. У них своя среда, нет, понятно, мы все знаем, любим своих детей, но у них своя среда обитания и совершенно разные критерии подхода к жизни. Да? Вот оценки ситуации, оценки перспектив своих в стране и в общем-то лучше вот сейчас спросить, потому что да. пока не было эфира. Сейчас вас говорит политик, а мы до включения. Смотри, во мне во первых говорит ребята... отец, раз. Так. Второе, ты смотришь на нашу молодость, а я вижу у них нашу старость. Если их нет, у тебя нет старости. Да, но Это мы задавали вопрос понимают. вот, чем ребята планируют заниматься, да, после учебы вообще какие у них планы, ребят. Ну, привет, вообще, что вы изучаете? Мы так понимаем аграрно-экономическое направление, но что именно и кем себя видите в дальнейшем планируете лес? оставаться в Херсоне или куда направляться? Да, ну давайте. Можно, да? да, я буду держать. Хорошо. Я студент третьего курса экономического факультета. Я учусь на специальности менеджмент и ну, после окончания планирую развивать в себе, скажем так, бизнесмена. Ага. Планирую оставаться на стране, поскольку ну, у нас есть, пусть даже не идеальная, но хорошая база для открытия даже того самого своего бизнеса. Скажи, пожалуйста, а вот многие твои друзья сейчас в Херсоне, учатся в Херсоне. Как много уезжает возможно, если уезжают, куда? Если такие есть ну, около 10 человек, они ездят за границу просто путешествовать. Как раз они хотят увидеть тот мир. Угу. И как говорит практика, то, что на картинке в интернете, не всегда такое, как оно есть. Угу. То есть у нас чем-то лучше, чем-то хуже, но примерно одинаково. Но мы то всегда слышим о том, что вот как там за границей хорошо, а что там хуже? Ну для того, чтобы понимать вот за, за что нам держаться здесь, ради чего нам все же оставаться в Украине и ну, работать это наш в Украине? Край. Это наш родной край, наши родные стены, наши люди. Да, так. вячеслав это ну, для меня я там помню, просто да? другая ментальность и она непривычна для меня, скорее будет, потому что там люди, как по мне более аккуратные, но у нас они намного талантливее. А что особенно. делать? То там выше зарплаты. Подожди, подожди, у вас было другое мнение. Это да. А вот давайте свое мнение скажите, вот ваше видение. Почему а, мое Чехия? видение, почему в Чехии, потому что там огромное вот количество мест... Вы хотите мест... после окончания уехать в Чехию? Почему? Да. Потому что там есть огромное количество рабочих мест, и работодатели будут буквально отбороться. Ну, если не замятов за, за очень много, очень большое количество молодежи, которая будет уезжать туда из Украины, из России, со всех стран. Потому что это они приносят деньги как минимум. И за туристов борются, потому что это клиенты. Они очень много денег тоже приносят в казну, так сказать, чешскую. Ну, я говорил, как минимум Чехия, потому что это самая близкая по ментальности для нас страна. И там будет намного комфортнее мне как украинцу, скорее всего. Смотрите, я когда вас спросил, да, а если бы работа была здесь и уровень оплаты труда такой же, как там, вы бы остались, вы начали другими категориями мыслить. Вы сказали, уровень урбанизации там и здесь совершенно разный. Поэтому мне хотелось бы туда, потому что там, наверное, более развитое общество, да, и так далее, ну продолжить, но это просто важно. Ну насчет уровня вот урбанизации, большает, урбанизации э, что мне нравится больше в Чехии из этой сферы, то что там хотя бы такая профессия есть и она очень хорошо востребована, очень востребована в Чехии, в странах Западной Европы, Центральной Европы, и остальной. Э, это по, по урбанистике вы имеете? Да, нет, специальность просто урбанизм, есть такая профессия. Есть. У нас такая, возможно, уже есть, но она не очень как бы, так сказать, развита в наших странах. Нет, у нас она называется главный архитектор города, и он обычно, ну, обычно <правит> утверждает, утверждает, стройки, утверждает нужные да. фасады, да, да? К сожалению. И такие, такие же главные архитекторы построили у нас Хрущевки. Просто по всему городу, Но который родит... Вы что пить... Хрущевки были построены в 50-х ну, годах, я был... после да, того, да. как Советский Союз был буквально разрушен в результате Второй мировой войны, да? Для нас Великой И Нужно было срочно решать, во-первых, и проблему мобилизации отраслей и расселения граждан. Тогда же строилось социалистическое общество. Вы сейчас, наверное, к вам в голову не придет, что государство, если вы пойдете на завод, даст вам бесплатно квартиру. А тогда была такая система, она соревновалась с капитализмом. Но это очень долгие разговоры. Я, кстати, считаю эту систему более справедливой на самом деле. Она давала нормальное образование, Но нормальную в идеале, медицину. Да. В идеале, да. Смотрите, идеала нет никогда. Вот всегда именно. есть перегибы, всегда есть человеческий фактор. Всегда... Вот вопрос реализации идей. Идея может быть самая светлая, а реализация может пострадать в отсутствии команды, в отсутствии людей, на кого можно полагаться и так далее. Но отдельный вопрос. И все же, вот если будет работа в стране, вы все останетесь, я, я разделяю вашу позицию, я могу ее дополнить. На самом деле вы там никогда не будете своим. Вы не будете своим, и на вас будут смотреть высоко. Потому что они целые европейцы, а вы приехали к ним буквально беженцы. Вы второго сорта человек. И человек гордый, человек, который любит свою страну, и у которого, по счастью, эта страна есть, уезжая отсюда, уезжает только в силу каких-то тяжелых обстоятельств. Как правило, невозможности прокормить семью, в бегстве от мобилизации на возможный военный конфликт и так далее и тому подобное. То есть у меня вопрос: вы совсем разочаровались или просто при. Выполнение определенных критериев, при том, что страна начнет выздоравливать, там, закончится война, начнется возрождение экономическое, появится работа, вы все-таки сможете здесь остаться и вернуться, в ваши друзья, потенциально, я просто не понимаю, какое количество ваших старших товарищей сейчас где-то работает в Европе или в России. Так, но если они работают, то значит у них была возможность такая. В том плане, что либо им предложили по знакомству, либо ну, в таком плане. Но они гипотетически вернутся, на ваш ну, В силу обстоятельств. Если, скажем так, им захочется вернуться, потому что им там все надоело, и они хотят домой, то они вернутся. А если здесь станет лучше, а там не надоело? Mm, не факт. Просто там, если они там работают уже несколько лет, значит они нашли свое место. То есть в данном случае понятие родина не определяется, да? А, ну, вы же спрашиваете в том плане, что если вдруг у, вас у нас... У вас критерий был родина. Вот тут мой край, да. тут я буду да. пробовать, тут хорошо-плохо, я буду стараться, потому что я тут родился. Да. Но это называется любовь к родине. Я боюсь употреблять слово патриот, потому что сегодня мы видели патриотов. Не знаю, что построили, но поломать пытались. Поэтому объективно, да, это любовь к родине. Это, ну... Я не знаю, может быть, еще вы до конца не ощущаете этой разницы, но вам надо съездить и понять, о чем я говорю. Ну, то есть, как я говорил изначально, то есть мы еще молоды. Мы это все изучаем, мы открываем для себя новое. Ну, прекрасно, что есть настроение, слава богу, что-то строить. Но у вас тоже очень интересные мысли, о которых надо просто подумать. На самом деле, я не думаю, что мы глупее, чем они. Я абсолютно уверен, что у нас есть и ресурсный потенциал и человеческий потенциал. И все то, что вы говорите, это всего лишь культура управления городами, страной, возможность привлечь качественный менеджмент. И это как раз молодежь. Вас легче учить, вас не надо переучивать, вы еще не испорчены обстоятельствами, поэтому я думаю, что за вами все равно будущее, я надеюсь, оно будет в Украине. Ребят, а вот